Доброго всем дня, мои уважаемые! В сегодняшней поездке нам предстоит побывать на самом краю Латвии, где море встречается с заливом. А когда-то эта страна нынешней Латвии была самым настоящим царством государства со своей столицей, правителем и даже колонией. И название ему было Герцогство Курлянское. Сейчас это один из регионов Латвии – Курзаме. Берем на прокат вот такую красивую машинку, закидали все самое необходимое для нашего путешествия, проделываем почти 200 километров живописной дороги вдоль моря, и пришла пора передохнуть. И сделаем мы это в кемпинге Mountains. Кемпинг располагается в одноименном Ливском селе на берегу Рижского залива. И традиционно эти края считаются землей Ливов. Ливы – это малая балтийская народность финно-угорского происхождения, проживавших здесь с незапамятных времен. Начнем нашу прогулку от столетнего здания рыбацкой фермы, которая в наше время играет роль гостевого дома Mountains. Здесь вы найдете и ночлег, и еду, и другие необходимые удобства. Обязательный утренний кофе и продолжим наш обзор. Оба-на! Что мы видим? Здесь и давно забытые мною гири с гантелями, турник и другие спортивные прелести. И даже настольный теннис. На ноги, на ноги. А вот наиболее интересное место для детей – это мини-зоопарк с его милыми обитателями. Надо сказать, что для деток оборудована на территории кемпинга очень хорошая игровая площадка. Не надо, не надо. А это ресепшн, где работают очень доброжелательные сотрудники кемпинга. Тот самый столетний гостевой дом, который был упомянут ранее. Оригинальная землянка, которую тоже можно арендовать для отдыха. Бюджетная душевая кабинка и неизвестно откуда-то взявшийся пират на привале. А вот и настоящая деревенская баня, которая считается экзотикой для многих иностранных гостей. Особое удовольствие доставляют прогулки по пляжу вдоль очень живописного берега. А ведь как приятно ранним летним утром пройтись до тихого пляжа и окунуться в гладкой, как поверхность зеркала, морской воде, чтобы получить заряд бодрости на весь день. Ну что, посмотрим теперь на все с высоты птичьего полета. Вдоль всего берега на территории кемпинга расположены уютные бочки, где можно насладиться необычайной тишиной и покоем у моря, а вечером провести время у костра, чтобы утром встретить рассвет. Кемпинг расположен на территории природного парка Слитера, по которому проложены слитерские тропы. По ним и можно дойти до самого края Латвии, то есть до мыса Колка. Колкас-Ракс или мыс Колка – это самый выраженный мыс на побережье Латвии, возле которого встречаются волны двух морей – открытого Балтийского моря и Рижского залива. На самом мысе находятся каменные остатки старого маяка, а в 6 километрах от берега можно увидеть маяк, построенный аж в 1884 году. Вернемся в кемпинг. И под нами мы видим зеленую зону, где находятся прекрасно оборудованные места для стоянки машин и палаток. А на второй половине кемпинга расположены другие разнообразные постройки для отдыха и ночевки. Как говорится, на любой ваш вкус и предпочтение. Кемпинг Mountains, да и весь мыс Колка – это рай для отдыха на море.
А осенью и зимой здесь можно увидеть и почувствовать всю мощь местной природы. Ну что можно сказать? Нам здесь понравилось. Вот и пришло время покинуть это уютное место. В очередной раз прощаемся с вами, но ненадолго. Нам предстоит познакомиться с городом Колков, с его уникальными церквями 3 конфессий и с другими интересными местами в Курзаме. Ну вот как-то так. Огромное спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи. Пока-пока.